Знаете, так хорошо у вас тепло, так хорошо у вас, знаете, ощущается эта домашняя атмосфера. Зайдя, ну, переступил порог этого дома молитвы, знаете, я увидел радость на лицах. И это радость, та, которую дает Христос. Слава нашему Богу. Меня зовут Дима. Я мне 46 лет, я сам родом из города Белая Церковь, Сейчас последние пять с половиной лет я проживаю в Виннице. Служу в Доме Милосердия в да также тружусь э, в тюремном служении. Я с членом по местной церкви. Э, неделю назад женился, сегодня с супругом. Господь благословил. Но не всегда так было в моей жизни. И желание моего сердца сегодня засвидетельствовать о той любви, о той милости, которую Бог явил ко мне. Зачитаю два стиха с 19-го псалма. «Иные колесницами, иные конями, а мы именем Господа Бога нашего хвалимся. Они поколебались и пали, а мы встали и стоим прямо. Слава нашему Господу!» Я имею такие, такое благословение от Господа писать стихи. И в процессе свидетельства я буду этими стихами служить. В этих, эти стихи – это то, что я пережил и то, что я переживаю. И знаете, когда мы с братьями ездим где-то послужить, потрудиться, прославить нашего Господа, я читаю ну, всегда вот этот стих. Мы те, которые не знали Бога. Мы те, которых дьявол вел на смерть. Мы те, которые однажды вкусили грех о том, не знавши, насколько горький вкус его. Мы поначалу смаковали, как много мы тогда не знали. В конце концов мы пострадали. И с нами вместе в страданиях этих родные и близкие перебывали. Мы боль обиды приносили и этим сатане служили. Все разрушалось вокруг нас и нужен нам был тот, который бы нас спас. Друзья знакомые рукой взмахнули и, с сожалением, вздохнули. Родители пытались всячески помочь, но мы не слушали и уходили прочь, где нас ждала все та же злая ночь, где был хозяин сатана, учитель ненависти зла. Мы погибали, в грехе тонули, нас так жестоко обманули, но милость явлена для нас. Пришел Иисус, и Он нас спас, при этом пострадал за нас чтобы мы сейчас добро творили, чтобы мы сейчас друг друга любили и о Христе спросители, чтобы говорили слава нашему Богу. Родился и рос я в обычной семье, меня воспитывала мама, бабушка, дедушка, дядя, тетя, я был любимый внук, любимый племянник, любимый сын, но, знаете, я, я часто я не принимал эту любовь, часто убегал из дома. И меня тянула улица. Меня тянула улица, мне нравились там приключения, которые были на улице. И одно приключение закончилось тюрьмой. В 16 лет меня первый раз посадили в, тюрьме, в тюрьму. Знаете, кто-то первый раз попадает в тюрьму и когда выходит, выпрыгивает, как из прожарки. Я говорю, что больше никогда не сяду. Я когда вышел из тюрьмы, мне хотелось опять сидеть, опять жить этой жизнью, хотелось этой романтики. И 18 лет я освободился, в 19 лет я уже оказался на строгом режиме. И так жизнь моя проходила в основном в тюрьме. И знаете, когда уже я понял, что этой романтики нет, но было уже поздно, то есть уже идем по накатанному. В 38 лет я последний раз освободился, в 40 лет моя жизнь пришла в тупик. Знаете, и в таком, в таком состоянии, перекрученным через мясорубку, выброшенным как никому не нужным, в таком состоянии меня Бог нашел и привел до милосердия в Ефес. Да, слава нашему Господу! Не было все по щелчку пальцев. Была, была переплавка, была, была произведена во, во мне работа, знаете. Хотел уходить, прошло три месяца, три месяца прошло, и мама позвонила, говорит, если можно там, то отпросись, приедь, помоги на огороде. Там у нас под Винница есть тоже дом. Ну, и я хорошо себя веду, думаю, ну, отпустят. Думаю, если не отпустят, значит, уйду сам. И знаете, я пришел к Ярославу, говорю, брат Ярослав, хочу поехать маме помочь. Он говорит, ну, вообще-то, говорит, такое не, не практикуем. А говорит, ну, едь. И я поехал, знаете, он меня обезоружил, хотел уходить. Я вообще-то думал, три месяца побуду и уйду. И когда я поехал, сел в сел, сел маршрутку, возле меня сел пьяный человек. И от него очень плохо пахло. Знаете, я так на него ну, посмотрел, и мне как бы неприятно стало. И тут голос мне говорит, так это ж ты. Когда я, когда я вышел на остановку, там была девушка, ну она была под наркотическими. Я на нее так посмотрел с презрением, а мне голос говорит, так это ты. Следом лежал, лежал человек на лавочке, и, и Господь мне говорит, ну это сейчас я понимаю, что Господь, так это ты. И знаете, я, я приехал, помог, и приехал назад, и как, я, больше, я начал больше читать, начал больше молиться. Знаете, я начал понимать э, то, что в моей жизни ко мне очень много раз и всякие обстоятельства встречался Бог. Но я на стук его не отзывался. Знаете, и я теперь, нач, теперь я начал к нему стучать. И он на мой стук отозвался. Вновь позвал. Услышал я в тот момент ненужные слова. Я простил и оправдал. Жизнь тебе, я, жизнь тебе я дал. Видишь дверь, туда иди. С верой ты в нее войди. Свет увидишь впереди. И там место, через которое нужно будет брат, друг тебе пройти. И увидел я дорогу, ту, которая ведет нас к Богу. Там Волгофа и там крест, там Иисус висит распятый, капли крови видел я. Там страдал Он за меня, чтобы я жил до и после сего дня. Все момент перевернулось, дух воспирал, душа очнулась, слезы потекли из глаз. Там Ему я поклонился, пред величием Его смирился, я свое там пригвоздил, на том месте умер с ним. Благодать его излилась и плоть духу покорилась. Если делал раньше зло, то теперь ищу добра, чтобы не делать больше зла. Люди шепчутся вокруг, кто помог ему и кто у него теперь на лучший друг. Всем с улыбкой говорю, и Иисус, и я его люблю. Та любовь, что он мне дарит, не любить не разрешает. Сердце радость наполняет и добра другим желает. Радость это от того, что за меня все решено, и попал я под отцовское крыло, где спокойно и тепло. Он меня всегда утешит, он меня везде поддержит, он упование мое, и не могу я без него. Слава нашему Господу. Иисус даровал мне свободу, не ту свободу, которую давал мне много раз дьявол, и она в меня была погибла. а ту свободу, которая ведет меня в небо. Иисус вернул мне род... любовь родных и близких. Он вернул мне доверие и расположение окружающих меня людей. Он наполнил мое сердце миром, любовью и радостью. Он поменял мое мировоззрение, поменял мое сердце между места каменного даровал мне плотяное Знаете, года два назад сдавал анализы перед операцией и делали мне кардиограмму сердца. Ну и врач сделал кардиограмму сердца и говорит, к вашему сердцу претензий нет. Я говорю, понятно. Она говорит, а что вы это с такой уверенностью говорите, понятно. Я говорю, потому что сердце новое. Слава нашему Господу. <плес> В двадцатом году я заключил завет с Господу, Господом и дал ему слово служить чистой совестью. Но как такому Богу не служить? Как такого Бога не любить? Ведь это он оставил жить и дал новое рождение пережить так я с 20 -го года служил в Доме Милосердия. Вот назад в моей жизни произошел случай. Знаете, в моей жизни происходит то, о чем я говорю, обязательно приходит в мою жизнь. Говорили с братьями про искушение, и искушение пришло в мою жизнь. Дьявол через искушение хочет пробудить все скверное, то грязное, что у тебя было, что у тебя сможет еще и есть. И был в посте в третьи сутки, и у нас мы приняли человека, и у нас, он, он, у нас был, и его тетя приехала с Турции его забрать, чтобы отправить там к маме. И вот она приехала, я в посте, я его отвел ей навстречу, они там решались с документами. И Тете надо было, чтобы скинули деньги на карточку, что-то там, ну не получалось на ее карточку перевести деньги из Турции. Она говорит, можно на твою карточку скинуть? скинуть деньги? Я говорю, ну можно. Ну и скинули деньги, мы идем в банк получать, знаете, получили в банке эти деньги. Ну я ее, ну она забрала эти деньги, говорит, может, говорит, что-то какие-то деньги тебе надо. Говорит, ты ж їздил, тратился там. Я говорю, да нет, ну если говорю, на сердце твоем лежит, купи братьям грибы. И она купила гриби і пошла. Я остался там на рынке своїми вопросами. І знаєте, звонок. Дмитро Петрович, я говорю так, і сразу в голові, ну, голос такой, Дмитро Петрович, це вас банка турбують. Я говорю, в чому дело? Я сразу там все пройшло, там вроді закрыто все. А ви б не могли до нас підійти? Я говорю, нащо? Ми забули вам, о, ми не додали вам 100 доларів. Знаєте, я говорю, хорошо, зараз ми прийдем. Я дзвоню сразу же, теті, говорю, так і так, говорю, Наташа, говорю, там это не додали 100 доларів. Як не додали, говорить, это ж банк. Говорю, в банке так бывает. И знаете, я положил трубку, пока она там шла, и я поймал себя на мысли, что, я даже не, что у меня не было даже мысли пойти эти 100 долларов забрать. Понятно, для кого-то, знаете, для кого-то человека это обычное явление. Но для меня, для того, который был всегда заточен украсть, обдурить. Это я говорю, слава Богу. Вот души. Да. Да. Слава я, я на том месте, я, да, я поблагодарил на том месте Господа Бога, мы пошли это, пошли, забрали эти деньги. И знаете, и через вот это искушение и на сегодняшний день имею благословение. Да, да. Это слава. тетя, это Наташа. Да, слава. слава моей женой. Слава нашему слава Господу. Богу. Но перед но перед тем, ну, буквально недавно, перед тем как мы поженились, я очень серьезно, произошли некоторые события, я очень серьезно заболел. И мне перед этим было слово через сосуд Божий море, бушует, волны поднимаются, нужна горячая молитва и Бог успокоит. И я как бы тоже знаете уже пять лет. Как покаялся, и я и в моей жизни все очень хорошо. Все вопросы мои разрешались. И я ну, понимал, что когда-то придет какое-то испытание, придет какое-то обстоятельство, где я буду ну, испытан, знаете. И вот это как бы вот это обстоятельство пришло. И буквально пару дней, через пару дней, ну, я оказался в диспансере, лечили меня от туберкулеза. И, знаете, какой-то препарат организм не принимал. Я 18 дней ну, не спал, у меня все тело зудело и чесался. И какой-то укол давали, чтобы препарат принимал, а укол не действовал. И вот это 18 дней, знаете, потом начала церковь молиться. Я знаю, что и вы молились за меня. Через некоторое время Господь явил милость укол начал действовать. У меня оставалось до выписки, 20, до выписки пару дней. Оставалось до выписки пару дней, и я понимал, что мне эти уколы там никто делать не будет. И я отказался от уколов. И Господь опять явил милость, и не было этого раздражения, ну, все было хорошо. Но у меня была температура. У меня с температурой выписали. Я был на центре и ну, неделю с температурой. Температура 39-39,5, это каждый вечер. И брат, приехал один брат, он ну, с этим вопросом сталкивался и говорит, что-то не так. Говорит, поехали в больницу. Приехали в больницу, и там же уже как бы подключились знакомства. И меня положили, и, и у меня обнаружили ну, три диагноза. И обнаружили три диагноза. И я, ну знаете, дыхания не было. Я под маской дышал. Пришел реаминитолог, пришел и говорит, ты жить хочешь. А я говорю, я не имею права не жить. Знаете, у меня в голове Наташа. Наташа оставила Турцию, оставила все какие-то свои перспективы, приехала сюда и тут же не умер. Да. Говорю, говорю, Боже, я только, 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 только начал делать добрые дела. Я только начал приносить. Людям добро, а тут эти три диагноза. Начал, знаете, начал задавать вопрос, почему, почему так, вместо, вместо того, чтобы задавать правильный вопрос, для чего. Друзья, был я, я был в некой растерянности и понимал, что происходит. И в этот момент пришла смс. Пришла смс, написал... Голосовое сообщение отправил мне Ярослав. Знаете, будучи в Америке, это действительно духовный отец. Будучи в Америке, он меня опять прочувствовал. Он прочувствовал тогда, когда было три месяца, и я хотел уходить, и он меня отпустил. Если бы не отпустил, я бы ушел. И, возможно, я больше никогда бы не прошел. И, знаете, его сейчас прочувствовал, потому что он переживал вот эти моменты, когда вот... Ну, тоже он болел типа туберкулезом и вот знаете и он мне говорит за все благодари христа за все благодари просто благодари и в этот момент знаете я начал благодарить через пару дней я дышал без маски я начал ходить у меня появился аппетит через эту ситуацию я утвердился в том что бог если допускают нашу жизнь испытания, то он обязательно в этих испытаниях с нами пребывает. Конечно. Слава нашему Господу. И знаете, вот когда вот, лежал, переживания, вопросы всяко разные были. Я же уже ну, хороший такой. Почему, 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 знаете? И вот тоже Господь ну, дал мне вот этот стих, ну пережит. Это мое обращение как бы. Господу в те, в те минуты. Иисус хотел тебе уже писать письмо. Мне показалось, что от меня ты далеко, не дух скосил, уныние подкралась, печаль со слабостью смешалась, и мысли всякие полезли. Хотел кричать, Иисус, ты где? Не видишь ты, как плохо мне? Дыхание часто прерывалось, и где-то ропот подходил. Но где же ты? Ведь нету сил. В стене дыра образовалась, в ней темнота нарисовалась. И стало страшно, нет тебя. Вопросы начал задавать, так не хотел я умирать. И аргументы начал приводить, что нужно мне еще пожить. И веры где-то не хватало, душа все больше унывала. На миг подумал, что оставил ты меня. Но тут подсказка в СМС пришла. За все благодари Христа. Ведь главное, что спасена душа. И начал я благодарить, и где-то силы появились. Молитвы церкви в уши лились. Душа и дух мой ободрились. И тут дыхание появилось. Опять я вил ко мне ты милость. Прошу прощения у тебя за то, что допустил сомнения я. Огонь допущен был с тобою, тобою но в нем ты пребывал со мною. Переплавил, испытал, и я тверже вере стал. Слава нашему Иисусу! братья и сестры, буквально какие-то два с половиной месяца назад я делал два шага, я уставал. Я делал какое-то движение, я уставал. Недавно идем с Наташей я говорю, представляешь, я говорю, я лечу. Я иду, я лечу. Первые минуты, когда я начал дышать без маски, я не мог договориться. Я за все благодарил Господа Бога. Пришла медсестра, она говорит, все будет добро. Я говорю, уже все добро. Я говорю, я на сегодняшний день самый счастливый человек. У меня очень много друзей. За меня очень много людей молятся, не только в Украине. И я благодарю Господа Бога, чтобы оно не случилось. Знаете, и вот идем, я сегодня не устаю. Я сегодня хожу и благодарю Господа Бога. Знаете, был в Белой Церкви, у мамы дома все же собрании, в собрании, тоже церковь за меня молилась. Я ну, свидетельствовал и ну, свидетельствовал о том, что Господь брал мне невесту. А пастор говорит, вот, да, говорит, красавчик говорит, тут умирал, говорит, а тут уже и невеста. Я говорю, за все, слава Господу. Да Благословит нас Господь. Аминь.